Представників Національної гвардії підрозділу, обурених діями їх керівництва разом з Ігорем Луценко. Очевидно, все це слухає в студії відомий громадський від політичний діяч. Я би сказав, один з переможців президентських виборів. Це серйозно. Вадим Робінович, добрий вечір. Я цілком серйозно кажу. На мою думку, є три переможця в цих виборах. Чотири переможці це народ, який проголосував в першому турі, це і другий переможець це Олег Ляшко. Це є факт. Третій переможець, це безперечно, ви, і я дуже тішуся з цього. З цього. Не тішуся з іншого. Ви ну, президента па... не забули? ще? Ну, це доручило. само собою. Та, <реш> дякую, що ви нагадали. Я маю на увазі це переможців, так би сказати, віце-переможців цього понял. конкурсу політичних краси, мудрості і далекоглядності. <реш> да. До справи мене, я спостерігаю, вже п'яті президентські вибори, мене відверто кажучи, бентежить один факт. І він полягає в тому, що всі люди, за яких голосували десятки, чи саме сотні, тисяч, а чи саме мільйони людей після президентських виборів, кудись ідуть на, на Манівці, сходять та не видно, не чути їх. І якщо їх рахувати по пальцях, то їх десятки. Ну, в крайньому випадку хтось там залізе до Верховної Ради і тихо там помре. Чи є життя, політичне життя для колишніх кандидатів президентів після перемоги кращого з вас? Ну, во-первых, спасибо что вы позвали меня в эфир Громадского радио, телевидения. Э, особенно вы, мне с вами приятно всегда работать. Во-вторых, я думаю, что вы не совсем правильно говорите о том, что все они пропали, они очень удачно все конвертировали свои голоса. Mm -hmm. э, мы помним историю Тегибко, который действительно поверила страна, там, я не помню, 12-13% он набрал, тут же конвертировал их вице-президент, вице этим э, в правительстве Януковича и так далее. Я думаю, что как раз наоборот, у нас очень печальная традиция, что люди, которые набрали какое-то количество серьезных голосов, потом сконвертировали эти голоса в собственный карман. Я очень надеюсь, что я стану, как вы правильно заметили, основателем нового движения, когда человек, который набирает достаточно большое, я считаю, что ну, 406 тысяч, 301 ну, ты, голос ты, набранный мной, миллиона, это большое-большое да. доверие мне. Вот тут у вас девушка меня встречала, гостевой редактор, она меня спросила, а когда вы решили идти серьезно в политику? Я сказал, после парламентских, президентских выборов. Потому что если до президентских... Року? Нет, вот этих. Ага. Потому что когда я шел на президентские выборы, я, в общем-то, доказывал себе и людям, что раб внутри нас. И что человек может, если он хочет. А вот когда я получил 400 тысяч голосов, я стал политиком. Я объясню почему. У меня стала дилемма такая. Или сконвертировать мои голоса в какое-нибудь кресло, или просто себе повесить диплом на стенку. И, или все-таки э, тем людям, которые проголосовали за меня, не дать возможность считать, что их голоса выброшены. Так вот я не дам вам считать эти голоса выброшены. Я... Вот возмущаюсь, когда мне говорят, вы получили 400 с лишним голосов. Я никаких лишних тысяч. голосов не получал, 400 тысяч, я получил, каждый голос, повторяю, 406 тысяч, 301 мне дорог. И вот теперь, потому что они за меня проголосовали, потому что я увидел, что мы действительно можем что-то сделать вместе, что действительно есть с кем разговаривать, есть какое-то желание увидеть вообще новое. Да? Поэтому мы идем на выборы, я сейчас, вы знаете, возглавил партию «Центр», и мы сейчас не просто удивим всех, да? а вы посмотрите, что это будет… Ну, вы знаете, все в руках там наверху, но если не учитывать это, это да, то, или учитывать, да, то мы сильно удивим всех. Я начинаю с 22 числа то, что мы назвали тур благодарности. Я объеду каждую область Украины. Мы в каждой презентуем руководителей. Мы открываем новый медиапроект, в котором все люди, которые будут в нашей партии, это как дом 2 но политический. Да? Все люди нашей партии будут проходить через телевидение. Хотя бы один день он должен повесить на себя стрим и провести его в эфире. Мы хотим, чтобы вообще иначе. Я хочу, чтобы у меня было, вот я направо-налево посмотрел, и ну, старше меня точно никого не было, да? Но я думаю, что хотя бы в три 4 раза еще помоложе хотелось бы всех их видеть. Да, у меня два вопроса в этом Пожалуйста. контексте. Вопрос номер один полягає в наступному. А вы не розглядали так для себя возможности какой-то умовной, кооперації кооперации по деяким вузьким, нехай, хотя вузьких не бывает, да? проблем нашего сегодня с другими вашими коллегами по президентских перегонах. Вот бронежилеты, до слова, котре дякую вам за допомогу. А что вкотре? Вы никогда в жизни брони... об этом особо Бронежилеты, особо не бронежилеты берцы, палатки, не, шнурки. Не, смотрите, и, и, нет. я категорически против Бротики. всего, что вы сказали, и скажу почему. Я ведь никогда не кричал, не бил себя в грудь, и не говорил, что я вам привозил бронежилеты. Что я сказал, подякувал. А я, я не считаю, сказав, что, вы что вы это, привели. это дело личное, тихонечко сделал да, да и пошел ну, в стороночку. Что касается моего сотрудничества, не просто предлагаю. Я сейчас за почетку ввв такую новую идею, называется, она. Народный фронт за распуск парламента. Я хочу вам сказать, что мое отношение и к новоизбранному президенту, и ко всем остальным его коллегам определяться должно, как у всех здоровых людей, на мой взгляд, не личной симпатии, антипатии, нравится лицо, не нравится, а соотнесением того, что он говорил и что сделал. Вот все, если вы заметили, кандидаты, победившие в первой группе, обещали распуск парламента. Потому что парламент сегодня является не просто гирями, это совершенно фантастическое образование из людей, которых не просто из прошлого, из позапрошлого. И сегодня очень большое будет желание, как бы сказать, или я бы сказал такое искушение да, у власти. Взять и всех, их, их же как напугать? Ну легко, выведи охрану, заведи туда правый, левый сектор какой-нибудь. И заставь, Можно сделать большую коалицию широкую в пользу народа. Для числа кандидатов в президенты. Ради блага Роспуск народа. Собрать да. все это и продлить, например, парламент до 2017 -го года. И тогда мы с вами будем жить в Януковичевизме, только под другим названием. Я иншая, Вадим Землевич, в них заработать батальон и відправиться их в зону антитеррористического. Это Лучше операции. трудовой батальон, батальоны, mm -hmm. вы знаете, куда отправить. Но это второй вопрос. Я считаю, смотрите, мы с вами, это ж сюрреализм. Люди, которые проголосовали за то, что мы с вами больше чем по пятеркам не ходили, ездили на машинах один за одним, не больше трех, и мычали по очереди, эти люди нами правят и принимают законы. Это же безумие. Поэтому мы требуем распуска Верховной Рады. Поэтому я обратился ко всем коллегам, кандидатам в президенты, просто к партийным, к общественным. Мы создали этот фронт, давайте добьемся у власти того, чтобы она выполняла свои обязательства. Тогда нам будет безразлично, как фамилия президента, как там у него какие взгляды. Нам будет важно соотнесение его программы с действием. Иначе каждый обещает, будете жить там коммунизм, и все, и будем 70 лет жить. Вот нас зараз люди слушают, а после этого начнут писать мне в комментах. І да. И мне на известную вам старинку в мордокнигу. А что це вы, пане Данило, его не запитали про Арсенал? Он же Арсенал пропил, продав, напевно, в Израиль вы его продали, не знаю, куди вы его продали, пропили, продали буци, что вы там еще делали? Знаете, есть, Растление малолетних Есть такая русская пословица, если mm -hmm. можно применять русские пословицы сегодня, патриотично, дураков всегда мало. Да? Давайте я вам расскажу Скажу о критериях. Критерием Дурой всего думкаю, я сейчас объясню. Да. всего является результат. Да. Единственный раз, когда Арсенал попал в Еврокубки, mm -hmm. это было, когда я его взял mm -hmm. и вывел в Еврокубок. Mm -hmm. Это было высшее достижение. Я считаю на пике всего. У меня была личная такая личная трагедия, когда из-за сотрудника Арсенала, например, сломалась эта история. Но не в этом даже дело. В ту системе, которая существовала при Таре Януковиче, чтобы дальше содержать клуб, надо было быть либо губернатором ну или наместником Януковича в какой-то области, или надо было быть владельцем крупных там, ну надо было что-то приватизировать в нашей стране, там обла энергии там какие-то, какие-нибудь банки. Я, к сожалению, не досужился и, в общем-то, жил немножко своим умом и понял, что с ними тягаться я просто не могу, а воровать уже не хочется на старости лет. Поэтому я, к сожалению, Хорошо. я, к сожалению, к сожалению, сказал ребят, я просто не в состоянии это тянуть и соотноситься с вами, потому что у вас страна, у меня ничего. Угу. Поэтому я как раз я считаю, что Арсенал – это одно из моих достижений. Я его перевел. Мало того, я бы никогда так позорно клуб не закончил свое существование. Пришел Онищенко, сказал, у меня планы, я хочу купить Марадону, там все, что хочешь. Мне очень понравилось. Там... Меня тогда смутило, когда он спросил, а в какой лиге играет Арсенал. Я немножко сначала посторонился, хотел назад поддать, но потом мне сказали, что это порядочный, серьезный человек. Я отдал ему клуб, Дальше он мне пришел с долгами в 40 миллионов, говорит, забери назад. Mm. Мало того, я даже тогда, раз вы меня задали вопрос, теперь дослушайте меня до конца. Я Значит, до пятницы так совершенно вот, я свободен. Еще раз говорю, да. Я, я мало, даже тогда сказал, верните клуб, уже без долгов я его возьму. Mm. Поэтому смотрите, «Арсенал» это очень, очень серьезный, я считаю, мой успех. Мы дошли до Лиги Европы. Если кто-то в состоянии повторить это... Да, сколько вообще клубов в стране доходили до этого. А мы это сделали на ровном месте, без базы, без ничего. Поэтому давайте по критериям. Это, знаете, вот цена качества у меня был лучший клуб. Чемпионат света футбола будет и я серьезно пытаюсь. Хотите, я вам правду скажу? Так, будете ездить Причем, чем честнее я вам скажу, тем больше лгуном покажусь. Не буду. Не будет. Я буду. тоже не дивлюсь, да. Не буду, меня от футбола тошнит. Mm -hmm. Сильно тошнит, я хочу отдохнуть. Вот как у меня был период от политики, я сейчас неделю приходил в себя. Да. да. Вот Звездки гроши на партию. Материальные ресурсы. Ну, будут пытать все ну, одно, откуда деньги. Вот, я никогда вообще не стесняюсь этих вопросов, да. чтобы вы знали. Смотрите, что я хочу сделать и как я уже делаю. Да? У меня, как вы уже давно обратили внимание, очень, очень дешевые программы всех. Да? Вот я по одежке я бы сказал, протягиваю. Недорогие, да. недорогие, скажем так, красивее сказали. Я сегодня то, что мы разработали, то, что мы посчитали. Запомните, что я вам это сказал, запомните дату. Какой сегодня я у нас даже счет? запишу. Десятый мы наберем 23%. А если нет? Партия, вот, вот мол, ты, я сейчас вам все скажу. Мы да. наберем 23%. Если мы наберем больше, я буду считать, что я гениальный политик. Подпишите. Смотрите, я вам подписываю, да, вот так. Да. да. А если меньше, это будет мой последний политический проект. А, это слово серьезное. Да. Вот смотрите, да. я все серьезно. А, почему вы не ходили в, на арсенал, на, на, как оно называется, инагрульционное принятие, не целовали пантофлю президенту? Вы знаете, э, я вам скажу, у меня есть два ответа, и все хорошие. Да, Во-первых, я по субботам вообще мало куда, как вы а, знаете, ну да, хожу. Собственно, а во-вторых, да. меня никто не приглашал. Угу. Ни меня, ни моих 400, одного избирателя туда просто не пригласили. Там просто не было места. Я посмотрел, там стали такие заслуженные люди, так много сделавшие для нашей страны, что, наверное, просто для моих полмиллиона не нашлось там места. А другая ответа какая? А вторая, я вам сказал, по субботам не хожу. Ни на играцию, а, ну да, ни туда. Да, собственно говоря, да. Да, у меня тоже в кодексе записано по Суббота, но я в неділю не ходжу. Да, ну, Вибори э, э, Порошенка. Чому він надасть перевагу історії э, чи грошам? Знаєте, це очень складний вопрос. Я думаю, що Порошенко знаходиться сьогодні в унікальній ситуації для себя і для історії України. Ми могли видержати Ющенко. Мы потом с трудом выдержали Януковича. Если Порошенко не даст жить стране, то мы не выдержим уже. Что такое дать жить стране? Дать жить стране, это надо вот, стать великим президентом. Надо. Знаете, что для этого надо? Вот. Надо забыть про главное, что нарисовали за 23 года все президенты, уходящие с позором в нашей стране, которые все над знамени Украины нарисовали только гривну. Вот кроме гривны, надо что-то нарисовать на знамени Украины, дать какую-то идею, э, сказать людям, зачем они вообще молодежь должна расти, кроме того, что деньги зарабатывать, для чего она жить должна в нашей стране. Моральный что оператив, она хочет, разводится в целом. Кузок круг революционеров, да. да? Значит, не, поэтому... Еще цена, теку до партии центр, выбор, что я Смотрите, таки, да. Данила, мы в партию Центр еще не всех принимаем, поэтому не надо так это. Вот, если вы очень попросите, за вас поручится молодежь, может быть. Молодец. Но все равно надо будет пройти кастинг телевизионный. Тем не меньше, вы думаете, что он выберет историю, да? Я не знаю, что выберет Порошенко. Мне очень понравилось его назначение главой его администрации. Почему? Я вам объясню, закончилась эра целая. У нас каждый глава администрации это серый кардинал, тайный двигатель, э, который потом становится, как объявляли, что там э, куча это президент в администрации табачника. И каждый это тянул на себя. Ложкин абсолютно другого плана человек. Он может кому-то нравится, не нравится. Он менеджер, да, угу. и он будет заниматься тем, чем должен заниматься глава администрации. Строить работу своего президента. И абсолютно не будет вмешиваться в политику. Это гениальный выбор. Я считаю, решение хорошее, если такие же кадровые решения будут остальные, то это все здорово но пока, опять, это единственный для меня положительный сигнал, я не знаю остальных, мы посмотрим силовиков. Но я думаю, что у Порошенко очень серьезная ответственность, очень большая нагрузка. Сможет ли он это выдержать в окружении своих прошлых соратников, каких-то обязательств, которые у него есть. Хотя, конечно, президенту легко, но надо взять на себя это мужество, отказаться от обязательств, отказаться от окружения, сказать, я буду строить другое. Если он это сможет, он великий президент будет. Для того, щоб бути великим президентом, крім грошей доброї команди і візії того, що ти хочеш зробити, та й історичних можливостей це зробити, треба ще мати одну якість. І ця якість називається хребет психологічний. Та на його рамена випав колосальний тягар. Якщо об'єктивно дивитись, куди не плюнь, вибач, всюди проблема, да? всюди на... Ну, да, І психологічний, коли кажу психологічний хребет, маю на увазі наступне. Треба на рівне говорити, те, що ви краще це знаєте за мене, світовими лідерами. Вони надзвичайно це цінують. От щоб не було психологічного перегибу, він, він здатний на це. Я считаю, что то, что вопрос что вы задали, он самый легкий, да? Он уже показал, то, что может разговаривать с мировыми лидерами достаточно спокойно. Не знаю, насколько там внутренних разговоры были правильные. Но я бы ставил вопрос несколько все равно иначе. Я считаю, что вот насколько он сможет сегодня почувствовать себя не Петром Порошенко, руководителем бизнес-империи и даже крупным политическим деятелем, насколько он сможет себя почувствовать Петром Порошенко президентом какой-то той Украины, которая хочет стать новой. Каждый президент, который приходил, говорил очень хорошие слова. Да, не было правда. президента, который заходил на инаугурационную трибуну и говорил, я пришел что украсть. Таких не было. Да, но все они с позором, еще раз говорю, смотрите, с позором. Каждый президент Украины, это позор страны. Каждый президент Украины с позором. То Украина без кучмы, то Зающенко 3%, то Янукович вообще стал президентом. Каждый уходит, убегает. Мы с вами получили систему, в ну, которую мы не верим. С Тарчуком тоже была большая, вы знаете, проблема, и уголовные дела и все, что хочешь. И еще раз говорю, он не стал тем человеком, который объединил нацию, который он не прошел свой на второй срок единственный президент, который не пошел, ну кроме... Понятно кого. Поэтому смотрите, у Порошенко уникальная ситуация. Здесь пролилась кровь, такого не было в Украине. То, что произошло, это вообще беспрецедентно, это страшная история. Ее надо еще осознать. Но Порошенко стал президентом в это время. Да? Поэтому, очевидно, вызов для него совершенно другой, чем и для остальных президентов. Спрос у него теперь другой. У него поддержка большая и большой спрос. Я думаю, что опять же, это человек истории. Больше, чем вот было с Ющенко, со всеми историями, теми, которые были раньше. И сегодня у него выбор. Перед ним страна и народ, который в него поверил. Теперь он должен оправдать доверие народа. Это странная фраза в украинских политиках. Что народ должен ему? Да не бывает же вот этого вот. Народ да? сегодня он... дал ему вотум доверия, избрав его в первом туре президентом и требовал на его, когда он сказал, что, и мы знаем сегодня, 75% распустить парламент и создать нам новую страну, которая будут управлять и принимать законы. Вы поймите, у нас парламентская президентская республика. Вы попробуйте меня почитать, Какая наша роль в этом? Это наша краина. Наша края, роль заставить не... президента помочь ему, сказать, давайте я сформулирую, выполнить предвыборные обязательства. Вот я еще раз вам формулирую. Наша задача – помочь президенту выполнить его предвыборные обещания, потому что на него могут сегодня давить различные финансово-промышленные группы, само лобби парламентское, само желание не делать этого. А зачем? У меня уже есть 400 депутатов, они будут сейчас делать все, что я хочу. Да, а вы не прямо сказали про это? Я понимаю, но тогда президент проиграл. Mm -hmm. Тогда президент проиграл своему народу, и проиграл историю, и проиграл все остальное. Потому что какие законы будут и как будет идти история с этим парламентом, мы тоже знаем. Mm -hmm. Я очень боюсь, что увидят на улицах потом опять очень mm -hmm. много людей, которые э, совсем разуверятся в власти. Mm -hmm. И мне поэтому кажется, что все-таки Порошенко надо начинать не с того, чтобы договариваться с парламентом, который может стать ручным, а наоборот не дать ему себя шантажировать, не дать, мне не нужен сказать ручной парламент, мне нужен народный парламент, выбранный народом. У нас еще одна влада в Украине, называется, извините, скажу это слово, олигархи. Олигархи остался Коломойский. Мы не знаем политического, реального политического влияния Ахметова. Мы только видели фотографию с Луценком, его лучшим другом, правда, в арсенале. Пана Пинчука политические влияния мені не відомі, но ми не маємо в журналістському середовищі інформації про те, що він в какой якийсь політичний проект. Це все. Чи я щось пропустив? Да нет, вы концептуально неправильно рассуждаете. Давайте Если я про. Если мы говорим, что, что у нас на знамени Украины нарисовали гривну, то mm -hmm. все, у кого есть за миллиард эти гривен, они серьезные игроки на политическом рынке. Mm -hmm. Это же понятно. Если б там на знамени была свобода, то самые сводолюбивые были бы. А так, поэтому они все игроки, очень серьезные, каждый из них. Не только. Вы перечислили несколько, я бы еще назвал огромную группу людей, да, которые десятка два, которые имеют серьезнейший капитал и могут влиять. Вот что они сейчас будут делать, я думаю, что в первую очередь они будут все вместе отдельно собираться, группироваться, не давать сегодня распускать парламент. Угу. Потому что это невыгодно ни одному олигарху Украины. У них сегодня там лоббистские группы, у них там возможности влияния, у них там возможности другие. Кроме того, старые группы сформировали свои схемы, которые они быстренько поделились, скажем, и их уже тоже не трогают. Смотрите, какое трогательное целование там в парламенте идет и так далее. Поэтому я думаю, Да, что просто они... кончиты в какие-то. Она даже отдыхает со своим муженьком-то. Да, да. — мы, мы вообще, ну, извините, мы я вообще в смысле, скоро узнаем, что Янукович был инопланетянином и случайно попал в нашу страну. Остальные люди его никогда не видели, с ним не встречались. Я очень много сейчас уже слушаю, mm -hmm. я и никогда его не слышал. Поэтому я думаю, что вот этот цирк и издевательство над страной просто надо прекратить, распустив это все. Еще раз говорю, эти люди потеряли моральное право в тот день, когда руками проголосовали за то, что мы с вами ходили на поводке. Mm -hmm. В этот момент они и все это знают. И сегодня есть опрос в стране, и мы его тоже знаем. 75% требуют распуска парламента. Если президент, если власть не, не слышит 75% своего населения, тогда я с вами встречу через пару месяцев и скажу, что будет дальше. Что будет дальше? Я думаю, що народ вже показав, що очень хоче реальної свободи. Народ Донбасу, цього як говорять деякі люди, це не показують. Спеціально народ Луганщини не показує це ще більше. Це величезна національна проблема. Погодьтеся зі мною. І моє питання досить просте, Яким ви бачите? Перспективы развязания этого конфликта. військові, экономические, внешнеполитические, силовые, моральные и так далее. Вы знаете, я смотрю русское телевидение, это какой-то парадокс. Психіка витримує. Да? Да? Специально смотрю, мне жена не разрешает, я по ухожу в, в одно место там и смотрю там. Так вот, смотрите, я смотрю украинские каналы, мне начинает тоже сильно не нравиться то, что я вижу. Я объясню почему. Будь Это лускай. та же самая пропаганда началась, которая не говорит нам правду. У меня группа моих журналистов поехала сейчас в Крым. Специально мы их попросили. Так. Проехала по Крыму. Я просто попросил их побеседовать с людьми. Я вам говорю правду. Неприятную, но правду. Общая пока еще есть эйфория у крымчан. Uh -huh. Вот эти рассказы про пустые полки. Нет, говорят, действительно все дорожают. Люди начали несколько спокойнее относиться. Но если бы ты сегодня их спросил, они все пока счастливы. Uh -huh. Поэтому смотрите, не все так просто. Крым это одна история. Да? Это история тайных операций, там, таинственных этих. Но я без безславно отданный России Крым. Отданный. Россия не забирала ее. Она попробовала и увидела, что отдают. Вид да. Вот. Что касается Донецка и Луганска, там очень много людей, которые э, совершенно проукраинские. Да? Но они хотят быть проукраинскими такими, как они хотят да. быть проукраинскими. А им говорят, что вы должны быть проукраинскими такими, как я хочу. Они хотят друг Они за Украину, они, но за, за ту Украину, которую они видят. Так, надо для себя один раз решить. Мы, хотим, мы считаем вот этот кусок громадной нашей Украины и хотим их послушать. Или нет? Но ничего тут страшного нету, надо только послушать людей. Есть группы террористов, понятно, сейчас там бандиты понаехали, их надо уничтожать. Это всем понятно и штамповано. Но все равно это же не вся страна. Там есть люди, которые хотят видеть другую Украину, немножко говорящую по-русски, немножко там как-то не боящуюся какого-то мифического правого сектора. Но я то, что я слушаю, там, это вообще ужас какой-то. Они реально боятся какой-то правый сектор, у которого, наверное, и автомата нет. Я не знаю, я не был никогда в этом правом секторе. Но они его боятся, они идут к этому и говорят: ну как, но ну, мы его поддержим. Поэтому я считаю, что бездарная информационная работа с собственным населением, которая сейчас компенсируется, бездарная опять пропаганда русского типа, mm -hmm. только перевернутая в другую сторону. Mm -hmm. А надо давать возможность всем говорить, всем рассказывать, надо дать людям выговориться, надо, надо выплеснуть вот это все не через улицу, не через автомат, а возможно, да, надо ему может прийти на первый национальный канал или к вам на громадское телевидение, лидеру каких-то луганских сепаратистов, не знаю, камня, ну не тех бандитов, которые, а те, которые представляют народ. Пусть он поговорит здесь с вами тоже. Так Нет, я понимаю, но он уже знает, проблемы. что его здесь сразу или пристрелят, или забьют. А бендеровцы? Я, к примеру, давайте у них. я, например, имел на громадском телевидении Донецка очень интересное, серьезное, длительное такое общение с людьми, считаю, которое мне вот в Донецке дало очень неплохие результаты, потому что я не боюсь с ними разговаривать, я не понимаю, почему мы боимся. Нічого з'являються цели регіони бандитами? Я не боюсь нічого. Ну, я боюся мовити на время. поэтому я хочу сказати. Спасибо, бо... що ви мене привіт. Ні, ні, я боюсь, що я не встигну поставити вам всі запитання, які мене Давай. цікавлять. А мене цікавить ваше ставлення. Все ж таки по. Хочу повернутися відіграти назад до результатів президентських виборів, і, зокрема, до результатів виборів до місцевих органів влади. От багато мудрих людей, яких я намагаюсь слухати, говорять про те, що вони радикально змінили взагалі електоральне поле України, говорять про фактичний електоральний крах батьківщини. Говорять про я не знаю, скільки це справедливо вас питає. Про електоральний крах свободи. Говорять про те, що КПУ і партія регіону фактично змили. їх. Их ну, в електоральному сенсі їх не існує дуже багато говорять про розкол в ударі міфічний чи реальний э, Правда, це все з вашої точки зору якщо так хто може прийти ну крім партії центр это відповідь не приймається хто да, э, може прийти їм на, на, на зміну как ни странно это действительно важный вопрос ми его сейчас старались проанализировать Дякую. для себя я бы только батькивщину пока не списывал uh -huh. да, потому что я сейчас возглавил соболев это человек который первый всегда говорил и мы все слушали что будет распущен парламент. Uh -huh. и если э, они будут поддерживать эти требования тогда Батьковщина имеет политическую жизнь. если нет то она закончилась. Вы правы в том, что новый парламент будет состоять из новых партий. Вы сегодня хотите назвать игроков, которые наберут голоса я вам сразу отвечу очень важную вещь. Я знаю много сегодня о политических проектах которые зарождаются. Я думаю, что половина из них пройдет в парламент, и практически не пройдет в парламент ни с тех, кто сейчас находился там, никто. Поэтому они насмерть будут стоять за этот парламент, поэтому они насмерть будут держаться за свои кресла, потому что они знают, что страна выдвинет новых политических лидеров. Поэтому, смотрите, я боюсь, что из этого списка максимум две партии мы увидим в парламенте. Я думаю, что пройдет Батькивщина и удар. Всего остального там не будет. Ну и партия Центр. Нет, ну мы про центр же с вами уже вывели за заступ. Да, мы, я только забыл, Если мы запитать. пройдем в парламент, то я ухожу сразу. Да, я я сказал 23%. Вы я забыл про гроши запитать. Вы Но... мне говорили, что после президентских вы уже будете мне доверять. Uh, я так и оказался. Я оказал. Да, я так и оказал. Это правда. Я ведь своих слов ну, не выдекаю. Так само, так, так как сам, и вы. У нас много чего есть. Есть архив. Безперечно. Спасибо сердечно за эти вам. Вадим Зинович, до встречи в Верховной Раде. Но я надеюсь, что до тех выборов еще не один раз увидимся. Так, пан Зинович. Я тоже надеюсь. Дякую вам. Слава Украине, как говорят.